Brookhaven и будем создавать персонажа. Так что приступим. Так, ну мне кажется, нам нужно попасть в дом. Давайте будем жить вот тут вот. Ну, мне вообще пофиг, какой дом будет, так что... Ой, кто-то зашел ко мне. О! Не обращайте внимания. Просто так. Я, короче, не помню. Ой, что я выбираю? Нам же дом надо. Так, открываем дверь. Так, ладно. Давайте приступим скин создавать. Ну, я хочу вот такого кожа. Вот так. Я все сделаю на вот этого вот человечка. Ну, не все. Вот такую позу я возьму. Моя подруга что-то пишет. Увидели, что она написала? Я нет. Я, честно, по правде нет. Классно. Мне очень нравится вот это вот лицо. Курить. Что? Она пишет курить или курица. Или курать. Я не люблю. Я люблю быть маленькой. Кто пришел? К нам кто-то. Это кто? Это кто? Просто баним. Какая-то дичь происходит. Так, давайте волосы теперь. Ой, мы одежду пропустили. Ладно, мы голосам сначала. Волосы, конечно. Так. Кстати, какая у вас любимая музыка? У меня It's Speak Plug. Так, я вот такие вот волосы, наверное, возьму, потому что другие мне не нравятся. Нет. Точно вот это, эти. Так, теперь давайте шляпку. Я люблю колечки.
Ладно, шутка, я не люблю колечки. Так, это мне тоже не подходит. Ко мне подруга привела пацана какого-то. Мне кажется, вот эти вот ушки. Извините, что я так долго подбирала слова. Так, давайте... Ой. Я хочу выбрать челку. Я не знаю, зачем она мне. Ладно, не надо мне челку. Или надо. Нам нужны очки. Я не знаю, что нам взять. Так что давайте возьмем вот такие очки. Ладно, я возьму такие, они больше мне будут. Нет, я не буду брать. Я не буду брать. Я не хочу их брать. Как так быстро? Уже 7 минут идет видео. А я только волосы и ушки сделала. Что мы возьмем? Что мы возьмем? Что мы возьмем? Так, сумочку я еще подумаю, потому что я буду одевать одежду еще. Я не знаю, что мне взять. Что интересно? Вот давайте Queen. Буду Roblox Queen. Буду Roblox Queen. Нет, что-то происходит. Ладно, давайте пока что возьмем одежду. Я обожаю одежду. Так, ой, что я говорю вообще? Давайте выбирать одежду. Ой, не, мне такое не надо. Ну, сейчас мы штаны еще оденем же. Так, и штанишки. Прикольно. Нет, такой нам не подходит, потому что нам нужен топик. Нам нужен белый топик.
Нет, нам эта кофта абсолютно не подходит. Ой, что происходит? Мы скроем, что в чате происходит. Я скрою, вы не скроете. А вы не скроете. Давайте возьмем. Что мы возьмем? Я вообще не могу определиться. Я не могу определиться. Фиолетовый? О, я обожаю фиолетовый. Что я возьму его. Странный только какой-то. Что я со всеми здороваюсь что-то? Я вообще не знаю, что мне взять. Нет, это слишком коротко. Так. Так, извиняюсь за посторонние звуки. Мы подошли к чему-то. К чему мы подошли? Вот к этим штанишкам мы подошли. А кофту, мне кажется, мне нужно другую. Вот так вот мы выглядим. Да, я знаю, что мы странно выглядим. Ладно, мне штаны надо поменять. Я не могу определиться с выбором. Не могу определиться с выбором. А вот так вот нельзя сделать. Ладно. Тогда что нам делать? Так, где черная? А, я ее пропустила. Мы возьмем. Чудесно. Чудесно. Теперь мы приходим к этому. Я хочу такое взять, но вот такое. Так вот будет. А если я еще возьму? Он будет? А, нет, он не будет переливаться. Нету такой же штуки, только переливающейся. А, нет. Ой, извините, что молчу. Я хочу вот такую сумочку взять. Ее, конечно, не видно. Ой.
Ну, сумку, конечно, не видно. Так, ладно. Ну, мне кажется, вот так вот хватит. Извините за вот какие-то штуки неполадки. Ну, как могу, так могу. Так, ну, вот, мне кажется, вот такой вот норм. Ладно, ребята, видео заканчивается, потому что оно слишком длинное. Ну, вот такая вот у нас чика получилась. Без сумочки. Мне кажется, она очень красивая. Ладно, ребята, всем пока. Всем пока и удачи. Подписывайтесь на канал, добивайте мне уже 150 подписчиков. Ну, или 200. Ладно. Всем пока и удачи.